Начинаем <къем> бежать мы. мы, и пока мы все это время двигаемся, просто, грубо говоря, сзади нас постоянно прилетают 120-ки, они просто не успевали за нами. То Значит. есть, да, весь, весь наш маршрут нас преследовала стволка, э, так же само по нам запустили две кассеты градов, э, бежали мы маршрутом, двигались, у, у нас маршрут был где-то около 850 метров. Но этот маршрут мы преодолевали в течение почти четырех часов. Потому что постоянно э, била из стволка, кидали скиды. Э, не даст мой товарищ соврать, у меня возле головы скид разорвался в двух с половиной метрах, но меня не зацепило, слава богу. Оглушило, а но не зацепило. Да, нам в тот момент тогда повезло, получается прилетел скид, стою я, стоит э, лавина, командиром группы, у нас двое успели вырваться вперед, и получается прилетает скид, как получается, у нас получился треугольник, мне прилетело, разорвало плетоноску, разорвало баллистику, но в живот само не попало. Так самое Лавине повезло тоже, со сколками не попало. Мы с ним сделали большой рывок и все-таки кое-как мы смогли добраться, но снарядов 8 у нас точно прилетело за все время, пока мы бежали по этому пути.